Почти 8 миллиардов людей на планете. Большинство не понимают, зачем они здесь. Какова их миссия? Работать всю жизнь? Создать семью? Построить дом? Посадить дерево и умереть? И это для каждого? Нет. Должно быть что-то другое. Ведь наши мечты появляются у нас в голове не для того, чтобы мы их не реализовывали. Как раскрыть свой истинный потенциал и узнать, ради чего душа приходит сюда? Привет, дружище. Ты спрашивал, ради чего душа приходит сюда? Не важно, кто я. Важно то, что ты готов услышать меня и направиться к своему внутреннему свету. Есть 6 базовых принципов, которые пробудят в тебе нужные силы, укрепят дух и дадут направление к задачам души. Первый принцип. Прими тот факт, что мир, в котором ты живешь, представляет собой неисчерпаемое вместилище энергии. Размышляя об этом, снова и снова предпринимай ментальные усилия, направленные на то, чтобы сделать такой взгляд на вещи частью своего мировосприятия. И тогда сквозь тебя с неизбежностью в изобилии потекут жизнь и дух. Второй принцип. Следи за состоянием физического тела. Оно – совершенный инструмент познания жизни. Будь благодарен, не вреди ему алкоголем, наркотиками и курением. Люби свое тело. Улыбайся ему всякий раз, когда смотришь в зеркало. Занимайся спортом, дыши глубже, пей больше воды и ешь меньше плоти животных. Чем чище ты и здоровее, тем больший потенциал сможешь уместить в себе. Третий принцип. Осознай присутствие добра и зла. В мире всегда есть и темное, и светлое. И не я не навсегда. Каким бы святым ты не был, мысли всегда могут касаться твоих темных сторон. Не позволяй им укореняться в сознании. Просто отвлекайся, не думай о них. На это у тебя есть воля. Чем больше потенциал в тебе заложен Творцом, тем сложнее будет в начале. Это как байк, который заваливается на бок на светофоре. Чем он тяжелее и чем больше ты его наклонил в сторону, пока стоишь, тем сложнее будет вернуть его в баланс. Поэтому не играй со своими темными мыслишками, не корми тьму. Четвертый принцип. Обуздай свои желания и инстинкты. На планете мы пребываем в форме человека, который вышел из дикой природы. Он наделен огромным арсеналом биологической уникальности. И сейчас настало время, когда необходимо обуздать свои инстинкты. Они являются якорями для темных операторов непроявленной для тебя части мира. Они используют их себе в угоду, вызывая в тебе переживания, зацикливая тебя и сбивая с пути. Главное, подчини сексуальную энергию. Позже я расскажу тебе подробнее об этом.
5-й принцип. Прими факт наличия непроявленной части жизни. В пространстве существует как проявленная часть мира, машины, деньги, запахи, цвета, еда, звуки, так и непроявленная, в которой точно так же есть различные элементы, а также другая жизнь. Мы, к сожалению, с трудом можем это описать, но можем почувствовать на энерговибрационно-волновом уровнях. Наши глаза видят только узкий спектр видимого света, но не видят инфракрасное и ультрафиолетовое излучение. Наш слух обеспечивает дистанционное ощущение акустических колебаний от 16 Гц до 20 кГц по воздуху. Все, что имеет более низкие частоты, называется инфразвуком, а более высокие – ультразвуком. Так и все остальные вибрации. Часть мы можем воспринять как-либо, а часть остается за кулисой. Нужно четко понять, что непроявленная часть жизни – это мир вне наших органов восприятия. Шестой принцип и самый сложный. Убери страх смерти. Это навязанная программа, которая высасывает из тебя энергию. Знай, что выход есть всегда, где бы ты ни находился. Если ты сейчас в полной заднице, то это только для того, чтобы ты мог усвоить важные уроки, которые не были усвоены тобой в твоих прошлых воплощениях. И да пребудет с тобой сила духа.